Gurubhyo Namaha. So welcome to all of our sisters and brothers. Добро пожаловать. Once again we are here. Very glad to be with you. Я рад быть снова с вами. Very happy that we could continue this. This is the third week that we are Очень assembled. хорошо, что мы можем продолжить. Это третья неделя. So today we are going to study about a very important aspect Сегодня of, мы поговорим об очень the важном science of аспекте Ayurveda. науки аюрведы. and this is what is called Swastha Vrutta. Это называется сваставрутта. That means Swastha means in Sanskrit the one who is Сваста на in his санскрите original значит normal это тот, state. кто пребывает в своем здоровом изначальном состоянии. That means who is in the real healthy state of existence. Кто пребывает в своем That person is реально called здоровом swastha. состоянии. Это называется And сваста. Vrutta. Vrutta means the Vrutta. procedure. Это And процедура, the procedure which is followed by such a person in his это daily life. процедура, которой следует человек в своей So our повседневной daily жизни. life is constituted by a routine. Наша повседневная жизнь состоит из определенного распорядка. This chapter of the science of Ayurveda И эта глава науки has given аюрведы importance to how to follow or how говорит to о keep том, up как следовать the right procedure, the scientific procedure научной in our процедуре daily life в нашей повседневной жизни. to keep ourselves Для того, чтобы Always healthy. держать нас всегда здоровыми, without falling into disease. без каких-либо болезней. So it is a very big chapter you find in almost all the ancient И это очень texts of большая Ayurvedic глава science. в аюрведе. Today we are going to make a study in a brief and concise manner Сегодня мы вкратце as an рассмотрим, introduction как введение, how it is prescribed как это and how it is followed предписано by и those как следует people. In general, most of the people и in как those ancient следует days, большинство людей этому. they used to follow this procedure, И следует этой процедуре. which became the regular way of their life. И она становится для них This is not регулярным образом жизни. just specially prescribed when some person is sick, but Это не Most какое-то of- almost назначение, all которое the persons. предписывается, если человек болен, но it was это their way of для life. поддержания The здорового, Ayurvedic living безболезненного is the way состояния. of life for those persons. Therefore, most of them, they could always keep themselves in a ideal and healthy conditions without И falling для sick. многих людей это становится регулярным So образом let жизни. us now find out how is this daily routine followed and planned. И мы попытаемся понять, как начать исследовать Ayurveda gives always и как мы importance можем поддерживать это. to keep our fitness and to prevent ourselves to fall sick. That means Для того, чтобы поддерживать how we can keep our immunity наше состояние strong, безболезненным stronger и держать and наш protect иммунитет ourselves. крепким и защитить and how себя. to avoid falling sick. That is the И как избежать каких-либо way of болезней.
approach in the Ayurvedic science. И это So- путь аюрведы. We know that our daily routine starts right from the time of our waking up. Наша From the повседневная sleep. жизнь начинается с того момента, как мы проснулись. Because as long as we are in sleep state, Потому что пока мы there is nothing спим, that we can do something. мы ничего не делаем. So, after we got to complete consciousness, normal consciousness, from И после sleep state того, in the когда мы awakened state, пришли в нормальное состояние it starts. сознания ото сна, but how it тогда should это start, нужно начать. И как это that начать? is having an importance. И это очень важно. So, when is the ideal time that Какое We should wake время идеально from sleep. для нашего пробуждения? Of course, we are in different parts of this globe, with different climates. Конечно, мы находимся в разных Different частях environments. света, в разном климате, But even then, the rhythm that our earth но ритм нашей Земли maintains in connection with поддерживается the и other связан planetary bodies с другими of this universe, планетарным телом этого that мира. rhythm is always there, which we have to keep watching. И мы можем And this наблюдать rhythm can это. be observed by observing the nature around us, И мы можем how the plants наблюдать are этот there, ритм they are в природе вокруг нас. responding, how the animals and birds Как are животные, responding. птицы, So all these things. как они So the only thing is we отвечают have этому to ритму. keep our attention towards the Мы nature and должны its workings. внимательно Then we can know обратить this rhythm. So внимание на therefore, природу и как она sunrise работает. is one of the important points of our everyday life. Рассвет — это один из So важных sunrise, аспектов of course, нашей varies. повседневной жизни. With the seasons and with the Конечно, есть locations on различные this earth. сезоны и That's no matter. местоположение на Земле, But но we это have не to- важно. As I told you, we have to note Но самое главное, the как я вам timing уже and the rhythm of сказал, this movement of our earth, это with the time of ритмы sunrise, time of Земли, sunset, это время рассвета и время заката. all these things. So from the time of our awakening from the sleep И то время, till когда that мы time that we get пробудились, into sleep at night, not during daytime, of course. то есть это ночное время, So пробуждение после this ночи, is не the дневное. time which we have to plan И in это a время, scientific manner. когда мы должны So, начать эту there is a научную time процедуру. called Brahmi Muhurta in Это время Ayurveda. называется Брахма Мухурта в Аюрведе. Brahmi Muhurta means that is the time Брахма when Мухурта — это the creative время, intelligence которое делает is наш разум very active, очень us. активным that is in tune with the forces of nature. и настраивает нас с силой природы. So that is, for example, when you consider the tropical places, Например, если вы будете находиться then в you can say тропиках, that it is about 1 hour before sunrise. это начинается где-то за As I час told you, до you have рассвета. to compare, you have to take Как up я вам the place where you are. Уже сказал, что нужно ориентироваться на то So место, what we где вы have to do? находитесь. Immediately we open our Так, eyes что мы and come должны into делать normal. после того, как мы state of открыли awakening. глаза после We пробуждения? should plan that. We should not be forced to jump out of bed to get into a busy routine of our daily life. Нам не нужно сразу начинать работу, встав с кровати. Generally, in the busy society, В действительности, in the cities в and all this, современном обществе, many в people городах очень многие люди are not having any idea to how to plan this. совершенно Therefore, не знают, most как of them планировать это anxiously все. to jump out of the bed Они that they спрыгивают have с to кровати run for their work. и бегут на свою So работу. this should not be there. Так не должно быть. So after waking up, after opening your После eyes, того, как вы пробудились и открыли for a few глаза, minutes,
Нужно пару минут. First of all, you must know the location where you Вы are, должны осознать, где вы сейчас And- находитесь, observe your mind, понаблюдать за whether своим it is умом, in good condition, tranquil condition, привести его в хорошее, and try спокойное to bring it состояние to balance. и попытаться сбалансировать And then- его. What are our assets and liabilities? That means not in the sense that of the wealth and all these things. Assets and liabilities means what all the things we have to attend Нам and нужно how many of them we понять, have completed, на что нам нужно how many обратить still we внимание, have что нужно to complete. So a завершить. few minutes we have to think of Несколько them, минут нужно понаблюдать and за then этим. a few minutes we have to observe our body condition, physical condition. Нужно несколько минут понаблюдать Whether it is in свое fit condition, have состояние any физического difficulty. тела, есть ли какие-то затруднения. But means, if we are specially reminded of any part of our body, that means there То is есть, some если blockage. мы чувствуем, что наше внимание обращено For на example, какую-то часть тела, значит, там есть When we блокирование. are Например, engaged in some work, мы suddenly our делали attention is drawn какую-то сложную towards физическую our работу, joints of our legs. и наши That ноги или means there is a суставы, blockage. Or if our attention is есть какие-то drawn towards ощущения, our это head, that значит, means что там есть нарушение. there is some pain or headache. И So we если have в to голове just тоже observe. есть какие-то our health. ощущения, то значит, And after это observing головная its physical боль. health, you have to observe our Нам нужно psychological наблюдать condition also. все свои психологические As I told состояния. you. And if there is any affliction, we have to locate it and try to Нужно eliminate before we осознать, start our daily routine. какие нарушения у нас есть And до начала повседневных дел. to bring a balance on our psychological blockages, Для того, the чтобы most important is we can, установить баланс нашего it will психологического be easy for состояния, us это if you take будет up a few проще, lines from any scripture, и если мы any word прочитаем пару строк из каких-либо read a few священных lines, писаний, have a little contemplation on that, on the meaning прочитайте of пару those строк, lines, размышляйте над смыслом этого, then we can find ourselves in a good mood of our mind. и тогда вы сможете осознать себя Then в более we have to лучшем get down состоянии и настроении from our ума, и тогда вы можете and start вставать с кровати и With our начинать physical body has certain needs. и начинать To bring the physical процедуры body into- для физического Keep the тела, physical body into fitness. чтобы держать So it его is в нормальном recommended that состоянии. we have to apply some good oil, sesame oil or olive Это oil хорошо применять для тела кунжутное body, или оливковое all масло parts of the body, на все части тела, including our head, ears. включая нашу голову, Palms and soles. уши, ладони So make a little massage и стопы, и сделать by самомассаж yourself. самостоятельно. and make a moderately physical exercise. Также мы должны By сделать following some физические suitable упражнения, Asanas for the constitution. например, So yoga асаны, asanas. йоги, You have to select которые few подойдут asanas лично which, вашей which suit your конституции. constitution. That is Только also для вашей important. конституции это важно. Then we have to start the cleaning procedure. И тогда мы So можем cleaning начать should start очистительные with cleaning the процедуры. teeth and mouth Нужно because that is the начать с important очистки passage. рта, into the то body. есть зубов и So языка. if your mouth, or teeth, or gums are Если not ваши healthy, зубы, десны then нездоровы, always there will be a disturbance because тогда всегда whatever we будут drink and проблемы, eat should pass through that потому что passage. все, что вы едите и пьете, So cleaning проходит через the рот. teeth. Immediately we тогда start, всё what будет we не в do, we порядке. take some chemical substance, chemical Так, stuff, обычно мы, просыпаясь, some первое, что мы принимаем, это dental cream различные or something химические else. субстанции, например, зубные пасты. that is not recommended. Это не We have to рекомендуется. use most natural. Мы должны products. использовать натуральные So продукты. if it is possible, Если это we возможно, can take a stick of a tree fresh. то можно взять палочку свежего дерева, You can select the tree from your environment. For example, выберите in дерево Occident you в can have вашей oak tree. области. Для or этого fig может tree like that. подойти дуб So you have to select the или tree. инжир. And then Выберите take a stick выберите дерево, and you и can тогда возьмите eliminate палочку, any sort of удалите knobs or hard различные surfaces
узлы and then и chew it сучки, like a brush, and then you can clean the teeth. сделать ее похожей на And щетку, you have to clean your tongue also. и тогда можно So you почистить can ей зубы use мягким this пучком stick, волокна от палки. pieces of this stick И to также вы clean the можете tongue, почистить ей or you язык. can also use certain metallic tongue Также вы cleaners можете also, like использовать различные which is made up of металлические, copper, silver, or gold, whichever is металлические, possible. медные, золотые или серебряные Then скрипки. you have to start cleaning your body. После этого нам нужно начать Just очищать before свое sunrise, you have to тело. complete all this procedure. И до рассвета нам нужно совершить все эти So you have процедуры. to clean your body. We know that you have to clean with water. Нам нужно With- принять омовение. If it is Мы должны possible, we have использовать для live этого water. воду. И лучше If it всего is possible, if we are использовать there. Like when we go into the естественные mountains, источники, under the waterfalls, or in a lake, водопады, or озера, in реки. a river, wherever it is possible, of course. То, что у вас возможно. Если это If it is возможно. not possible, Если это so невозможно, you procure the best water, выберите лучшую And- воду clean the skin, и not with мойте any chemical substance. кожу без каких-либо We have to химических remember субстанций. that we have to Мы avoid должны all chemical помнить, stuff. что нужно from our daily избегать life. в нашей ежедневной жизни каких-либо As химических possible, as far as субстанций. possible, avoid all chemicals and Насколько это all возможно, artificial things. нужно исключить from химические our искусственные daily life. субстанции из Then своей we can have повседневной really жизни. a very good health. Тогда вы будете иметь действительно So for хорошее cleaning the здоровье. body, better you use powders of some Для herbs. очистки тела If лучше you can make использовать yourself. какие-либо порошки, которые Or мы можем if it is сделать not сами. possible, Но if если you нет такой need to have возможности, a soap, тогда можно then you can использовать select a soap which is made какое-либо мыло, of и нам нужно выбирать most natural substances, мыло, but которое not chemical имеет substances. в своей большей степени So you can use естественную натуральную субстанцию, So you can use натуральные компоненты. the substance, clean up all your body. Итак, мы You have to- используем это every day you для have to очистки clean своего your тела, body и нам нужно каждый unfailingly день with мыть water. You have to use much water to clean up. тело, и That мы is должны most important, использовать because много воды для того, чтобы water очищать has тело, потому A что great power. Water, you know, we are not mindful of these things. We мы do not обычно мало observe these придаем things. этому значения. But when you are very much, for example, very much tired, if you have a glass of water, Например, to drink, если вы очень устали, then you feel выпейте refreshed. один стакан воды, то Similarly, вы тогда when чувствуете you are свежесть. very much tired from Точно так же, from если your вы stress of journey, очень stress of work, устали от if you have a shower, своей работы then you feel и very путешествий, energetic. So this is тогда our вы regular почувствуете experience. себя очень So свежим. water plays most important role Итак, because water вода can имеет очень clean важную роль our body для not only очистки from тела. outside but И inside also. нужно It is помыть с water водой свое which тело can clean не только all our снаружи, tissues, но и all снутри. parts of our body, and that we Вода know. очищает все already. ткани нашего тела. And another thing is, after having the shower, invariably we have to И следующее, что мы Have- должны сделать после того, как приняли wash your душ, clothes. нужно You постирать should not use the same clothes свою you одежду. were wearing while you were sleeping. И нам нужно одеть свежую Why? одежду, и мы не должны использовать That is ту же because самую одежду, которую использовали there is a reason for накануне that. или во Because время сна. У этого in есть this procedure, in причины, our daily routine in Swasthavrutta, потому we что have- в Сваставруте we have говорится, various steps, some belonging to the physical body, some belonging to our vital body, что and some belonging to our mind or mental body. есть some определенные procedures. шаги, которые относятся к физическому телу, So, а какие-то a к balance энергетическому и к ментальному телу. И Or a coordination between these three баланс bodies между этими тремя телами that enables us to keep our life, our condition позволяет of health, пребывать нам в ideal идеальном condition. состоянии здоровья. So, the clothes we have to change
Итак, every day одежду, которую мы after должны менять каждый the день shower. после душа. Every day we should have a fresh clothes, fresh. Каждый день That means мы должны иметь washed свежую and одежду. dried. Это значит, что And она we have to должна wear быть that fresh постирана clothes. и And then высушена. Это и есть Also, свежая одежда. after this, После этого sit down calmly мы должны in a comfortable спокойно сесть posture в удобную позу and think of our bro center и поразмышлять о своем drawn межбровном towards our центре. bro center. So we have to meditate upon the bro center. Нам нужно медитировать на этот That is межбровный why центр. there is a procedure given which is followed by most of the ancients to have certain any type Наши of предки следовали mark этому. on the bro, Они наносили because while you are какой-либо making a знак mark, your attention is на automatically drawn межбровное towards the bro место center. That is the reason. на лбу. И Then you keep когда вы meditating for a делаете few этот minutes знак, вы автоматически начинаете медитировать на этот центр. В and этом try to keep the причина. same time every day. И your нужно стараться meditation. делать это всегда в то же время. And through this meditation, Медитировать в то же самое время для... И это очень you are важно. fulfilling the duties towards the Deva kingdom. Потому что когда That мы means медитируем, мы исполняем наши you обязательства are по отношению к миру Дев. drawing your attention towards Нам the нужно Devas who are working. направить свое внимание for your на existence. Дев, которые работают для You know, our нашего existence is существования. because of the working of so many intelligences. Если мы знаем, nature. то очень So these много, intelligences are called Devas. очень многие разумы, они So it работают is для important for нашего us every day to remember существования. И them для нас очень важно каждый день draw our attention вспоминать towards и them, how they are уделять working, внимание их and работе. offer our veneration and prayer И towards those intelligences. Because that И is the only нужно thing that we have to, молиться и we can express our медитировать, gratitude for them обращаться к ним, because they are потому working что это единственный without any interruption. You see, способ выразить им нашу just for благодарность, example, так как они every работают moment непрерывно. there is inhalation and exhalation Например, which наше is going дыхание, on вдох и выдох, continuously. оно продолжается You непрерывно. know who is responsible Вы знаете, кто for this phenomenon ответственен in за us? этот Are we феномен у responsible нас? for our inhalation and exhalation? Ответственны ли мы Nobody can за bluff свой that вдох и he is выдох? responsible for his own Никто не inhalation может and сказать, exhalation. что он ответственен за это. Because most of the time we do not even remember. Потому что we большинство are inhaling and времени exhaling. мы даже не осознаем So то, как therefore, мы вдыхаем и it is all выдыхаем. the work of the devas. Потому что these это intelligences все who are есть working in работа us. Дев, который So it работает is в our нас. duty to И это наш remember them долг and offer our gratitude towards them. вспомнить и That is what is called отблагодарить и our быть prayer and благодарными. meditation. И это называется молитва и медитация. And another thing in our physical aspect is И другая that we have вещь to keep на ourselves физическом very плане, clean мы должны in our body поддерживать Because чистоту нашего there тела. are certain things which grow, which accumulate Потому что automatically все эти in вещи, our body. которые What are the автоматически things that grow? растут на нашем теле, Like our hair, например, our наши mustache, волосы, our beard, our nails. усы, ногти. These things, they grow automatically. Эти We need вещи not make any растут special effort. автоматически, мы не делаем никаких усилий для Most of того, the чтобы people они spend hours росли. and hours before the mirror Проводят очень много времени перед зеркалом towards their hair and mustache and all these things which grow для automatically. того, чтобы привести в порядок свои волосы have to keep them и clean. усы, которые So, растут автоматически. It is Нам нужно healthy держать to это keep all of them чистым. cut Мы and keep them должны clean, not to allow them grow отрезать и очищать это. Не beyond нужно отращивать requirement. это. So we have to be careful. Suppose Нам нужно быть if we очень grow our nails внимательным к этому. into some people Например, grow their nails which Очень are very многие long. люди And отращивают what длинные happens? ногти. They may они- hurt themselves, Они ведь могут поранить сами себя they may hurt others, или могут поранить or кого-либо while they are другого. taking food, Или когда all они the принимают toxic еду, substances which accumulate in the то nails тогда may под go их inside. ногтями So может there быть are many какая-то problems. грязь, So you should токсины, not grow them beyond certain которые level. могут попадать в еду. That is important. Поэтому это очень важно. That is the physical aspect
И это So we физический are аспект. as I told you, we are some physical aspects. There are some aspects on the vital Есть level, аспекты some on на the mental level. физическом, а есть We также will- на we have to энергетическом classify и them by we ментальном are уровне. observing И these steps. мы должны понаблюдать за Then, этим. when we go out of our house, Когда мы выходим из нашего Then- дома, we have to, as far as possible, cover our head нам нужно накрывать, насколько это возможно, нашу and голову. also protect our feet. И также нужно With защищать наши стопы с помощью While you обуви. are inside house, there is no problem. Когда мы находимся дома, Because это не most проблема. of the people Как try to keep their правило, house clean. мы держим свои дома But when you are чистыми. stepping out of the house, Но когда мы выходим you have to наружу, protect your feet нам нужно защитить свои with the ноги, shoes so that your стопы feet will not с become помощью dirty. обуви. When you are going to a holy place which is kept always clean, there is no problem. Если мы идем в какие-то святые места, But они, when you как are правило, going всегда чистые, тогда out это не into проблема. a road Но or somewhere если мы else, идем по дороге you have или to еще protect your где-либо, feet from getting нам injured. нужно That is important. защитить свои ноги с помощью обуви, And also, чтобы не поранить most их. of the people, even now in the villages, when they go out, they will have a И stick in the сейчас hand. многие люди, is особенно not в for деревнях, fashion. когда они выходят на улицу, они берут с собой Stick is a палку. support for us. Это не для того, чтобы быть модным, And then это для того, чтобы the another aspect поддерживать is нас. when you go out, generally you И meet еще people. один важный аспект, когда вы выходите Here now, на улицу, вы how we общаетесь с have to какими-то behave людьми, when we come across. и как вы other должны people. вести себя по отношению к So этим we have to людям. first greet any person we meet. Мы должны Greet and первыми поздороваться и And- улыбнуться, Express your good wishes. и выразить свои лучшие When you meet желания. somebody, some elderly people or scholars, И если мы some old видим people, elderly people, младших или старших Then- людей, you can venerate. You can Нам express your нужно- salutation and veneration towards them. выразить свое почтение. И Why should we do that? для чего это нужно Some делать? people feel, Многие могут why спросить, is there any obligation? Are we obliged to do that? You are not obliged, but разве мы обязаны if you это do делать? that, then this makes your thought forms. Но если мы делаем positive это, direction. тогда наши мысли поворачиваются в important. позитивном So направлении. this is not just И это a очень physical важно. aspect, but Это не только it is физический connected to your аспект, mental balance это also. способствует нашему To improve ментальному your health. равновесию также. Learning and moral strength, all these things. And when you meet any other person, И когда мы Always- общаемся с какими-либо людьми, you must smile before the other person and you must greet before the other person greets you or smiles to you. и мы должны улыбнуться You should not wait that первыми. the other person should Мы не greet and smile. должны ждать, пока другой человек So that is not- поздоровается или улыбнется нам. A proper procedure. Мы должны сделать это первыми. И это нужно Then помнить, это очень важная вещь. about drinking and eating, there is also Что a very important касается thing which we have to еды или always питья, remember. мы должны очень внимательно When отнестись we к are этому. drinking means Когда мы пьем, first of all good water в первую очередь, and then это хорошая вода a very healthy substances like или какие-либо Milk, здоровые juices. субстанции, как молоко и about these соки. things. Мы сейчас говорим об этих напитках. The other things which you drink, which will disturb your astral plane and mental plane. So it is not about those things. А не о других So it is- напитках, here- которые беспокоят ваш Drinking- астральный и ментальный план. When we speak of health, drinking means really natural and Когда healthy мы drinks. говорим о здоровье, мы говорим First one, о натуральных foremost и is water, здоровых always. напитках. В You первую cannot очередь, have- это вода. More important, more healthier thing than water. Вы не встретите Therefore, you have to keep ничего water always чище и And natural, you полезнее, have to чем select water вода. from natural sources. Особенно с It is естественных unfortunate if you источников. have to drink water К from сожалению, preserved если вы пьете bottles or воду preserved containers. It's из unfortunate. бутылок, But we are unfortunate in the modern society к сожалению, мы сейчас находимся that в we don't современном have мире, direct и source
Мы не всегда to have имеем water реальные fresh from the direct источники source, для of того, course. чтобы брать But воду. anyway, water. And then Но в любом juices случае of это the вода. fruits fresh. That is also Но not the preserved or также tinned juices. соки, Because unfortunately most people не имеется в виду drink fruit покупные substances but which are запаковки, preserved in но the tins or in the bottles for a long time. так как они That is not хранятся очень recommendable. долгое время и And консервированы, while и они не eating, рекомендуются. while drinking and when eating, И так, когда your мы mind should пьем be или in a едим, good condition. наш ум должен If пребывать your в mind is хорошем not in a состоянии. good condition, И if it если is наш ill disposed, ум находится then we have to avoid не в eating and drinking at that равновесии, time. то тогда нам If your mind запрещено is есть или пить в disturbed, это время. if your mind is agitated, Если наш ум чем-то if you обеспокоен, have anger in your mind towards someone, и мы испытываем гнев по отношению к кому-то, if you feel jealous of someone, или вы испытываете if you have negative thoughts about someone, ревность, зависть и if you have unhealthy какие-то thoughts негативные in your мысли по mind, отношению к кому-то, у then вас есть нездоровые мысли, тогда this will have its impact on your drink, on your food which you are eating. тогда эти мысли в голове, они будут So it is оказывать important влияние for на you то, что мы пьем и то, что едим. keep И это очень in важно positive для mood вас while you are оставаться drinking в хорошем and eating. расположении духа, когда мы едим So, или пьем. positive mood makes food charged with strength and brilliance. Позитивное мышление, оно When you eat or drink with positive mood, заряжает then you have позитивным нашу strength. еду и питье. Это позитивная important. сила, и она дает также нам силу. И это очень важно. your food will be energized, the drink will be energized. Ваша еда и питье If наполняется you eat in a энергией. bad mood, Если мы будем есть then your в food or drink плохом produces настроении, vibrations тогда of sickness. наша еда будет That is very иметь important. влияние, болезненное влияние. And also, there is another aspect of hygiene И также еще один аспект гигиены, while drinking and eating. еды и питья. Actually, we don't know, most of us in the И modern большинство society, из нас в современном and we don't обществе не follow придают this значения also. этому и не следуют But этому. it is a very scientific aspect. Но это What is that? очень важный научный аспект. As far as possible, we have to avoid Нам нужно, насколько это возможно, drinking and eating избегать есть и пить at a place в местах, where many people где gather, собирается много людей вместе. not like in a holy congregation Это не or in a относится к spiritual congregation. That is different. с духовным Suppose или you are going священным to a restaurant. сборищем. There are many people in the Например, restaurant. мы в ресторане, и там очень много людей. So there, if you sit, И keep если eating and вы drinking, you будем cannot have healthy есть environment, even though everything appears to be clean, и пить, и внешне That's все там okay. будет Physically they are выглядеть clean, очень but still чисто, но all the people sitting are not united. Everybody все is люди, in которые a там different находятся, mood. они никак не связаны in между different, собой, у них thinking. разное настроение ума, разное Somebody мышление. is speaking, somebody is drinking Кто-то some ест, unrequired кто-то пьет things, substances, различные нездоровые субстанции. and so all this will have an impact. И все это будет on our оказывать влияние constitution. на нашу Therefore, it конституцию. is important that we should avoid as far as И possible это очень важно, to drink and eat in избегать certain circumstances like this. таких сборищей, как можно And also another thing, меньше есть в таких what заведениях. happens during such gatherings is И еще один people, момент. they eat and drink Люди and- едят и пьют, their saliva from their mouth и is mixed up. их слюна And then смешивается. suppose
Допустим, I eat something in a plate and keep the plate there. я поел из I drink тарелки something. и оставил тарелку And from или попил, the same thing, another person откуда-то. is also served with this food and drink. и потом And if he другой also человек started to eat, также so when поел и around many попил из этой people are sitting посуды. and same substance, every people with a И fork or with a каждый something they человек have spoon, they keep поел из taking and eating and из этой keeping this again тарелки. back. Или, например, So люди поели automatically из общей the тарелки, saliva каждый of one взял person своей is ложкой. carried into the food which is taken by the another person. So this is not hygienic at all. И это очень негигиенично. So we have to avoid such procedures Нам нужно избегать этого to keep hygiene и поддерживать because высокую this гигиену. brings a disturbance in our health Потому что which это is смешивание felt слюны later. принесет Immediately you don't нам feel anything. сильные беспокойства, But its impact will расстройства be здоровья, established которые and мы felt. сразу, может быть, и не at a later заметим, и не time. почувствуем, но это будет So постепенно this is влиять very на наше important. здоровье. And you should not eat when you are in a hurry. И мы даже не сможем It's also проследить important. причинную связь этого всего. Также и не You ешьте, see, если some вы people- торопитесь. They keep eating Вы and можете they are running. наблюдать, что сейчас очень многие люди So they may be running едят to на catch a ходу. train or they may be running in a hurry for some work Они and keep something in the hand, куда-то keep eating and спешат running. на работу, они забрасывают, That is not at all еду, good for health. идут по улице и едят. If you are И hungry, это очень плохо для здоровья. you Если sit for a вы few minutes at голодны, a то place сядьте на несколько минут в and каком-либо then take месте your food or drink. и там примите вашу еду или But питье. never Но try никогда to drink or eat while you are in a running mood. не пейте и не That ешьте, is когда вы not at all торопитесь или на recommended. ходу. Because that disturbs your health definitely. Это будет беспокоить очень сильно ваше здоровье. Also, one should not eat or drink Также нужно just for obligation or what избегать is called еды или social питья efficacy. ради That is also социального этикета, not good for health. из вежливости. When you feel hungry, Если вы that чувствуете means голод, it is an indication from inside. это значит, что that you у have вас to появился take знак food. изнутри, что нужно принять When you еду. feel thirsty, Если вы that means чувствуете it is an жажду, indication это from значит, inside что это that you have показатель to изнутри take drink. того, что вам нужно сейчас Without выпить. an indication from inside, И без какого-либо знака if you eat изнутри, or drink simply for the taste, если вы or будете simply to есть или please пить только для теста the other или person, по просьбе your другого friend, человека, друга or your companion, или whatever вашего it may be. компаньона, But what happens то что if you произойдет, eat or drink when it is not required? если вы пьете или едите, когда это не It нужно, creates a disturbance это создаст in the беспокойство constitution в вашей конституции, because it is not accepted потому что readily by your constitution. ваша So what is the конституция не use of готова it? принять это. So it disturbs the rhythm. И это of будет your создавать body. беспокойство ритмов вашего So we тела. have to be careful in such things. Мы должны быть очень внимательны. We should к not этому. eat or drink unrequired things, Мы не and we should not должны eat or drink есть at the или unrequired time also. пить It is very important. So we have каких-то to неправильных вещей keep и in также в mind about неправильное this, время. И which нам is the right нужно time, which is the wrong time for us. понимать, какое время When your хорошее, mind is какое very время disturbed, для нас нехорошее. Если When наш you are ум having any беспокоен, sorrow in your mind, если у вас есть какие-то страдания, time also, волнения в вашем уме, it is not good for you to drink or eat. это Of время course, также не if you самое are very лучшее thirsty, для you can этого. have some water, but really Да, вы to можете eat or выпить at немного that воды, time. Because when your mind is very disturbed, потому что если ваш ум then беспокоен, automatically тогда the flow of energy is disturbed in your constitution. автоматически в At that энергетическом time, теле вы также if you будете eat or чувствовать drink беспокойство. И если вы в это is время not будете received, it is что-либо not есть или assimilated пить, into the то, constitution. That is то это не будет усвоено the и truth. переварено вашим So организмом. therefore, we have to avoid such things. Итак, нам нужно избегать подобных вещей. Then,
Another thing is И еще when you одна are вещь, going somewhere, если вы куда-либо if you see a идете, holy place, и maybe it если is вы видите a temple or какое-либо a church, it is not about a святое religion. место, A holy place, храм, например, a это spiritual and не holy религия, это place. о каком-то святом Even if it месте. is a house of a holy person, Или это, возможно, even дом that also. какого-либо святого человека. that is not in any way connected with any religion. Но это не обязательно должно быть связано с Then what you have какой-либо to do? религией. Just Так, stop что a мы few должны делать? seconds Нам нужно остановиться на несколько секунд and just venerate that place показать почтение, and offer your veneration, and then you can move. поприветствовать, и This is тогда вы also very можете important. идти. It will add И to это our очень good health. важно. И это дает хорошее That is здоровье. important. Это важно. And then another most important thing where we fail, Еще Where we одна are not важная вещь, которую мы должны следовать attentive, и обращать and внимание, wherever there is a possibility of disturbing our health is the aspect of suppression. это аспект подавления, который So this suppression очень can может be причинить большие on the проблемы physical нашему level, здоровью, на on the физическом, vital level, на and also on the mental энергетическом level. и на ментальном уровне. So on any level, На любом уровне. the suppression Подавление leads на любом уровне a great disturbance. создает In огромные our проблемы в нашем здоровье. So on the physical level, Итак, мы поговорим про физический план. if the urination is suppressed, Если подавляется suppose you are in мочеиспускание, a meeting or you are in important work, если мы делаем then какую-то there is работу urge for или urination. находимся на встрече And и if you подавляем keep желание this one for a long мочеиспускания time, и продолжаем это делать keep очень your долгое urine время, suppressed. Or also the same thing with suppression of the urge for stool, passing stool, и также это касается and подавления suppression стула. of the urge to pass flatus. And Если мы sometimes when you get a откладываем vomiting sensation, also to suppress, trying to поход в push it туалет, back. то же самое касается рвоты Or when you get sneezing или suddenly, чихания. so when you forcefully Если вы suppress it, not to силой sneeze. подавляете чихание, When you get eructation, belching, или, например, and if you suppress отрыжка, it, если вы not to подавляете express it это, out, not to для того, let it чтобы out. это не смогло выйти наружу, Or sometimes you feel sleepy and tired, and then you get yawning. и Like иногда вы чувствуете зевоту, если вы And чувствуете then себя also if you сонным, suppress this, и если вы также будете подавлять это, and another thing is when you feel hungry, и еще одна вещь, например, если мы and голодны, for a long time, because you feel some other thing is very important, some и work вы or чувствуете, something, что какие-то другие вещи and более suppose you важные have для вас, postponed, и поэтому вы you are откладываете hungry, это. still you have postponed to eat. То есть вы до сих пор хотите есть And similarly with thirst also. и You feel откладываете thirsty and you have это. Например, postponed это it. You касается have not также taken жажды. any drink for a long time. Если вы не пьете долгое время, And also with the tears. For example, you have tears in your eyes. или, например, у вас Whether есть due to sorrow or слезы, whether due to если у вас какое-то suddenly страдание you felt emotional happiness, или happy also какие-то then also. эмоциональные радости, или просто счастье, And also suppression of sleep. и также When подавление you are сна. very tired and feel Если вы очень body устали is и чувствуете, indicating to you that you что have to sleep for some тело time, показывает вам, что then вам нужно forcefully you have поспать некоторое postponed your время, sleep и если вы for more important силой work. предотвращаете свой сон для того, чтобы заняться какой-то And другой also работой, suppression of cough. You и are getting также cough. подавление кашля. And for in the society, many people, if you cough, it may disturb them, suppressing. Сейчас в нашем обществе люди подавляют And кашель. sometimes your breathing is faster.
Или, and then you например, try to сейчас control it, вы чувствуете, что ваше дыхание then what happens? All очень these быстро, и things, вы пытаетесь контролировать это. И что происходит вообще со всем этим? we give importance to Мы придаем the больше social значения efficacy in all these социальному aspects, этикету и suppressions. всем подобным аспектам. But how we have to behave then? И Are что же we делать со всем этим? are expected to do all these things even though we are in a company of people? Мы стараемся No, you should not commit them in the company of people, придерживаться but we can just slip правильного away from поведения there. компании. Suppose you Но are, нам there нужно is urge for не стесняться urination. этого, You а can say, excuse me, and просто for a few уйти, minutes you go сказать and извините finish it, и come back. удалиться There's на no- некоторое время, закончить There's это и no wrong in вернуться. it. Nothing wrong in В it. этом нет ничего плохого. Huh? So, if you are getting sneezing Если with вы there are group of people, хотите you чихнуть need not в группе sneeze on their людей, face. конечно, не нужно чихать Just им прямо в лицо. You slip away a few minutes and get out and sneeze Удалитесь and на come back. некоторое время, чихните So like this и you can вернитесь. Adjust yourself. And you need not suppress them. Не At the same подавляйте time, you это. need not disturb other person Но в also. то же время желательно не doing all this. беспокоить других людей также. What are the consequences of these suppressions? Итак, какие последствия Suppose могут the быть этих urine is подавлений? suppressed Например, если вы подавляете many times, мочеиспускание frequently, очень долгое then время, it causes discomfort and pain. тогда это создаст the bladder. дискомфорт и боль в мочевом пузыре. And if we do it very frequently, И it leads если мы to очень часто это делаем, paralysis, тогда paralyzation это of the может muscles of привести к параличу kidneys and urinary organs. почек или других They'll be мочевыводящих путей, и это может быть разрушено. So we should not do that. Мы не Very должны это dangerous. делать, это очень опасно. And suppression of flatus. We have air in the Или intestines. подавление газов. Whether it should be released from upside through the mouth, Они должны быть or выпущены from the anus in any manner. через рот Suppose- или через анус. You have blocked it. You have suppressed it. И потому что вы Then what блокируете happens это, is, и many times if это you do that, может it will привести block к тому, что your urination or passing the stool. вы не You will have difficulty in сможете passing the stool or ходить в difficulty in туалет, не urinating. можете опорожнять кишечник и делать нормальное And it will also мочеиспускание. cause distension of abdomen. И это может and привести exhaustion. к проблемам брюшной So very полости. dangerous to И это очень suppress опасно these things. подавлять это. And suppression of vomitings. И When you также get vomiting подавление sensation, рвоты, nausea, если вас чувствуете if you рвоту, keep it suppressed for a long time, тошноту и пытаетесь подавлять then это it в causes течение долгого времени, это arterial может rash привести on к the skin, сыпи to itching, на коже, а также and pigmentation on the face, к чесотке or и edema, высыпанию на лице, анемию, or anemic condition, develop anemic condition, or sometimes fever. это может All these привести disturbances к will be caused анемии, by к высокой suppression of температуре vomitings. и лихорадке. Suppression of sneezing. И So подавление some people get чихания. sneezing and they hold the nose and Некоторые люди, когда put хотят the mouth чихнуть, tight, они close, закрывают свой like нос, this. как вот так вот. That's very dangerous. И это очень When you do опасно. it frequently, it causes Если вы это headaches будете делать постоянно, это and приведет к hemicrania, головным one-sided болям, headache. It becomes к односторонним головным chronic. болям, хроническим. or paralyzation of the face muscles of the Также face, и паралич лица and weakness of the sense organs. и слабость So should not suppress чувств и this отсутствие also. потери обаяния. Нам не нужно And делать when you этого. get erection, Если belching, мы when you подавляем suppress this, отрыжку, it may cause then hiccup. это If приведет you к suppress икоте. erection by force, then you'll get hiccup. Подавляете like с that. помощью силы, это будет Because of the икота. Как так вот. gastroenteric nerve starts giving spasm. И That is why you это get hiccup. ваш And also it will желудочный disturb the нерв functioning of your спазмировать, lungs and heart. и это может привести So к very проблемам с вашими Important легкими и not to сердцем. suppress that. И это очень важно, не подавлять это. Suppression of yawning. When И you frequently you подавление get зевоты. yawning,
Если then what вы you have to do, чувствуете either you зевоту, lie down for some time, sleep, то вам or нужно find out what is the problem, лечь на solve некоторое it. время и отдохнуть, But if you понять, keep что это за проблема, и working, устранить suppressing ее. these things, then it may cause convulsion И если мы and будем contractions, часто подавлять зевоту, and тогда это numbness, может вызвать loss of конвульсии, sensation, онемение, part of- не any менее part of the потерю body, ощущений в разных trembling, частях tremors in the тела. body. Также So such things will happen if тремор. you suppress that. Это может случиться, если вы будете подавлять это. Suppression of hunger, when you are Подавление hungry голода. Если вы and чувствуете suppressing голод и and keeping it откладываете postponed to eat for a прием long пищи time, долгое время, it causes emaciation in the body, это может вызвать chronic истощение в теле, weakness, хроническую слабость. change of complexion of your body, Это изменит структуру and вашего also it тела, will create vertigo, и также это создаст головокружение, and you feel very giddiness. и вы будете You will чувствовать тяжесть feel- в голове. Your head is feeling heavy and some giddiness, Ваша голова будет казаться and it тяжелой. leads to fainting, Это может and it привести leads to к обмороку cardiac weakness, и weakness of the также functioning of the heart слабости also. сердца. If you keep suppressing your hunger for a long time, Если вы будете It's not очень good долго to suppress like подавлять that hunger. свой голод. Это не очень хорошо, если so вы you should будете not так postpone делать. for a long time. If you feel hungry, Если вы чувствуете голод, не откладывайте You это have на to- долгое время. at least take some liquid food or something. Примите какую-то If immediately you пищу. have important work, you take some liquid food, some milk, И если у or a вас есть glass какая-то of buttermilk, важная работа, то примите some liquid food or a fruit, какую-то пищу, or something. фрукты, But you should not баттермилк, keep стакан the молока. hunger continue for a long time. Но не держите себя голодными долгое время. Similarly, suppression of thirst. И также подавление When you keep жажды. suppressing the thirst for a long time, Если вы подавляете жажду долгое it время, causes это dryness of становится throat. причиной проблем с And in горлом. a longer time, it may cause deafness, hearing defect Также может also. привести к проблемам со слухом, And it глухоте, may cause weakness of heart and pain in the heart. и также к After some time. болям и слабости в сердце. And if the tears are suppressed, suppose you have И some если мы sorrowful mood, подавляем if you слезы, feel like weeping, например, мы чувствуем грусть, so when you are in the presence of some other person, Нам you хочется don't need, поплакать. want to и show вы this. не So you хотите suppress другим your людям tears. показывать свои If you слезы, и вы Do подавляете this many это. times, И если вы будете это it долго leads to eye делать, это problems, приведет eye к проблемам disease, с глазами, болезням and глаз, also и также heart complaint, heart problem. сердечным проблемам. Both these things. Все это. Similarly, suppression of sleep И также подавление сна causes drowsiness становится проблемой, and problem in the eyes also. проблемами с глазами. Frequently, if you keep postponing your sleep, Если вы часто Keep awake откладываете for late at свой night. сон, ложитесь поздно, even without any important work, also habituated to keep at night, и там observing какая-то у your вас важная mobile and all работа. these things, that is what Если у вас нет your работы, tab or your вы mobile, сидите в своем postponing the телефоне sleep, или лаптопе, what и ложитесь happens? поздно спать, и что же You'll случится? get drowsiness the whole day, you feel drowsy, И в течение and всего not дня вы fresh. будете чувствовать and сонливость also и eye problems will happen. не будете чувствовать себя appear. свежим, и также у вас появятся проблемы с глазами. And then suppression of quick breath. Suppose И you are также running for something, подавление дыхания. Например, вы Like, бежите and your breath, для чего-то, и ваше or дыхание, when you are, you know, whenever there is some disturbance in the mind also, your breathing is disturbed. или также у Rhythm вас of the есть breathing. какие-то беспокойства в уме, тогда также When you are, нарушается when you ритм are вашего angry on дыхания. somebody, when you Или, are very например, вы angry, чувствуете гнев, then also you are very excited and your breathing rhythms и changes. ваш ритм Or дыхания if также you are нарушается. in a hurry, then also your breathing Или, например, если rhythm мы changes. торопимся, наш ритм дыхания So также if your меняется. breath is suppressed, Итак, и если ваше it дыхание leads to подавляется, exertion and это fainting может привести к and heart каким-либо disease.
хроническим заболеваниям, So very обмороком, important. проблемам You have to с know. сердцем, и это очень важно, и нужно знать. And then another thing is И еще одна вещь suppression of sexual urge. – подавление сексуальных желаний. This is also very important. Это также очень важно. Actually, what we have to do is В действительности, что we have происходит? to overcome, Мы должны because как-то at the превзойти unrequired time, свое желание, если and для этого неподходящее if you время. feel the Если sexual, вы чувствуете, if you get the sexual thoughts, and если у getting вас появились какие-либо aggravated. мысли о сексе, generally your sexual thoughts get intense and aggravated by your habits. как правило, ваши мысли So you have усугубляются to train вашими дурными yourselves that привычками. you will not И get нам into such нужно situation. тренировать себя, чтобы не попадать в такие ситуации. Once you got this sexual urge very intensely in the mind, if you don't know how to И если у вас make it появилось sublimated, такие сексуальные evaporated, желания, и вы не знаете, как and then you have с этим, you что с try to этим suppress делать, и it, как это сублимировать, then и вы what happens пытаетесь is это you'll get подавить, pain in the genital и это organs. может привести к болям в репродуктивных органах. You'll get pain in the testicles, Боль в яичниках, pain in the female organs, боли в and женских also органах, you get pain in the heart, и также к болям в сердце. and your heart rhythm, cardiac rhythm is also disturbed. У вас будет нарушен сердечный ритм. So therefore, all these urges, these are all called various urge, it is called. И это все They are является not to be нашими потребностями, suppressed. и они не должны быть подавлены. We have to pre-arrange them. We have Нам to, нужно that's why we have to keep сделать так, observation чтобы они были and arrange отрегулированы them according to the fitness of the place and time. Нужно понимать подходящее Suppose время you и are- место для этого. In a office work you have to do. Если, например, мы In находимся the в office. офисе и делаем свою At работу, that time if you are reminded и of в это время what you мы have to eat at home, вспоминаем то, что мы ели then дома, it means there is something wrong. это говорит о том, что что-то неправильно. The same fellow, when he is at То же home, самое, если вы when he is находитесь served with a дома good food at the и table, едите хорошую then he еду, starts thinking of the work at his office. и вдруг начинаете There думать is о something wrong, there is a работе в misplacement вашем офисе, in his значит, mind. что-то, есть какие-то This нарушения в вашем shows that уме. there is Это a показывает disturbance о at the mental level том, что у вас which есть gradually проблемы leads на to a disturbance ментальном уровне, and the vital level и это and может establishes a привести в disturbance on the physical level, дальнейшем invariably. на энергетическом плане, а потом и на физическом. So therefore, we have to keep observing our Нам mind. нужно наблюдать за своим умом. In the beginning, for a new person, it appears very difficult because Возможно, что для they людей, которые keep первый раз observing столкнулись с этим, other будет things with немного the mind. Then сложно. how to observe your mind? This is И это очень many people they are not trained сложно. for this Как before in the может beginning. It ум appears наблюдать difficult. самого себя? This is because you get identified with your mind. That is the Это problem. потому, что мы идентифицируем себя Of course, со this своим is умом. A subject Конечно, belonging to the science of yoga. Это уже наука But anyway, that is йоги, not different from the health но science. в любом случае The science of yoga, они не science of health, they отличны are друг all от друга, allied и они все sciences. They are not different from взаимосвязаны, each other. и Therefore, они не we have отличаются друг от to друга, apply all of them и нам нужно применять их все to have вместе a good health. для того, чтобы иметь these хорошее are- здоровье. Some important things as introduction, Итак, я вам рассказал About основные важные вещи the scientific routine. про About ежедневную Swasthavritta. работу с As I told Ваставруту. you, this is a very big chapter Как я вам уже говорил, in это the очень большая textbooks глава, of the science of Ayurveda, in every textbook. большая глава So из to текста study them Аюрведы. with all details, it takes some days И continuously. чтобы больше понять Today это, what нужно потратить больше we did времени, is и этого дня Just недостаточно. an introduction into Это this было subject we только made. введение в этот субъект, в эту тему. And when you get more familiar
with the Swasthavrutta, И если вы будете внимательно not only by knowing относиться just, к свасти but by врутти, applying them in our daily life, и не только then you will find слушать, that но также будете automatically your применять immune ее, system gets и stronger, тогда ваша иммунная система and you автоматически are no more станет susceptible сильной, и to она не many будет sorts of подвержена external influences. каким-либо внешним влияниям. So that is why we have taken up this subject for today. И поэтому мы сегодня обсудили эту тему. So in future also, let us try to study them. И Most в of будущем you мы будем продолжать изучать who are это. studying with me Конечно, большинство из in вас уже Belgium, in France, in Germany, in изучали эту Switzerland, тему and в also in Бельгии, Russia and в Ukraine. Швейцарии, All our в friends, Германии, и most of также them в you России и are Украине. already, I hope we have studied them several times, this Swasthavrutta, Да, мы изучали уже during my trips. So most of you, раз, you are когда я conversant, приезжал к вам, you know them. и вы многие But from знаете об time to этом, time, но we have to время от времени refresh them in our mind нужно освежить so that это в нашем we can уме, make use of them in our daily life to и keep ourselves нам нужно использовать healthy and not это falling для sick. того, чтобы That is быть important. здоровыми и So thank не you быть all подверженными once болезням. again. Итак, спасибо всем So we will снова. meet again Мы с вами on the next увидимся Saturday. в следующий раз, в Vasudeva. следующую субботу. Васудева.